Итак, мы в гостях у парня, у которого очень-очень много птичек. И вот одна, Много, можно много. сказать, его жена. Да, подружка. Как она называется? Барби. Барби. Ну да, она розовая. О, у вас, смотрю, любовь. Да, у нас О, любовь. любит она. У нас чувства есть. Ясненько. Ну что, ждите, будет фильм про этого птичника.